с вами Роман, и мы сегодня поиграем, как ни странно, наверное, в PUBG Mobile. Итак, не говорите, что я начала слушал Тима Белоруска, а теперь Фейс. Блин, полился. Она закрыла Инстаграм, ла-ла-ла, чтоб я не смог за ней следить, да-да-да. И удалила свой ВК. Теперь не знаю, я не плагиат. Это не моя песня. Повторяю, прямо говорю уши. Не моя песня. Пей, бейби. Тима Белорус. А я не помню, какая русская, наверное, я больше не напишу. Я больше не напишу. Не говорите, я не плагиат. Не пишите, я не плагиат. Вот, надо вырезать этот момент. Сигарета, сигарета. Курить я просто лучше, чем эти, кто не против. Мэйби. Я не твоей. Я не достоин даже жизни моей. Куда мне теперь в окно, либо твою дверь? Почти, ты заканчивай, я просто болею. Ну что мы видим на картинке? Почему сюда? Взгляд по одному стыканному. Один нехру идет в полную атаку, а по нему все шмаляют, а он как-то живой. Титан нужно. Нет, лучше Терминатор. Ой, чуть не просто. Проверь дорогу. Что пообщаться с курсом. И докажем Роме, то он что-то. Не говорю, что это действительно заднем фоне. У меня дочь родилась. Если бы я это не говорил. Тема Беларусь. Руся. Выдерёшь, мистер. Выдерёшь, мистер. Хотя там время не жало. Мы бежали врача в пина. Не трогай их, больно. Да, я сейчас загорелся, потому что не снимаю ни камеру. Короче, вот я вижу какой-то, когда все будет. Ай, гу. Так, я его. Ты хочешь камеру, то не плачь, это камера.
Просто хочу переигрывать камеру. Забыл первую флешку на стол. На крыше 9 я таски. Я записываю видеоролик. Да. Мне это не нравится. Так, простите, что заговорился. В YouTube, мам, знаешь, какие соцсети? Кассеты. Мальчики ягоды, бабы в городе, не знают, чего хотел, лежит на вечеринку, составить ребята делать, забавить. Подожди, что не говорится? Ты за всей батареей, ты все, оставить себя сделать, нет, ягоды, бабы в городе, знаешь. А ну да, короче. Мы сейчас едем к УАЗику, точнее не едем, а идем, ну конечно же, везти. Брум-брум-брум, и поехали непонятно куда, брум-брум. Куда надо? Ну, слушайте, подождите. Слушайте. Нет, замолчите, может. О, боже мой! Да пей, Тима! Отключили нам. Огу! Блин. На-на-на-на, еще не отключили нам свет. А я не выигрываю зону. О, Дамяр, шмар. Нейди. Оля, куда мы приехали? Ветер Василий, тормоз. Выходим. Бэм. Прыгать, прыгать, прыгать сюда. Сюда и ходим. Заходим сюда. Тут никого. Выходим отсюда. Ай, больно в колено. Брум-брум-брум сюда. О, а здесь есть. О, здесь нема. Валь. Так, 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 так. Так, заходим. Так. Мачете. Энергетик. Так, этим же. Дробовик нам не нужен. Ну, хороший лут. ВСС винторез. Это не другой возьму. Ну, можем... Ну. У меня винторез. А с чего ты вообще стрелял? 47. Ну, в принципе, нормальное оружие. Должен был как бы убить меня. А патронов есть там? Ну, короче, сядем в свой мистер УАЗик и поехали. Да, гол. Вообще, какая-то день. Да нет, поеду я. Время возле речки. Гони, УАЗик! Гони, гони, УАЗик!
Едь, УАЗик. Разгоняйся, УАЗик. Я езжу на машинах. Прям держись меня позавидую. А я удачно такие. Такая Алла. Не кажется, или кого-то... Не, я не слухаю. Блин, блин, где ты, блин? Это что? Куда? Кого я думаю? Ой, простите, простите. Да не